И всем привет, ребята! С вами Красный Поги, и сегодня будет 15-я часть My Scenic Monster с нуля. Давайте же начинать. Начнем с того, что мне нужно забрать все ресурсы. Забираем гемчик и монеты. Прокачиваем остров. Из гостиницы мне нужно достать Вужеса. Разместим его, где он до гостиницы стоял. Крутим колесо фортуны, и мне падает 1800 еды. Собираем еду эту и отправляем Сахабуша в инкубатор. Отправляемся на остров Холода. Вот я уже на острове Холода, забираем гемчик и монеты. Отправляемся на остров Воздуха. Забираем монеты и гемчик. Сейчас у нас на острове Воздуха идет сезонное событие подцельщика. Такой стал красивый остров. Высекаем Тирокса в Вублина и попытаемся вывести подцельщика. Его комбинация Риф плюс Лек-птица. Выводим его, и у нас получается Лек-птица. Отправляемся на остров Воды. Вот я уже на острове Воды, забираем гемчик и еду, размещаем губку. Я сейчас ее хочу в другое место разместить. Размещаем и прокачиваем ее до 4 уровня. Забираем монеты и попытаемся вывести светильщика. Сейчас попытаемся, повторяем комбинацию, и у нас получается либо лопага, либо Марикостук. Отправляемся на остров Земли. Прокачиваем тут остров, забираем гемчик и монеты. Размещаем Дент-птицу. Прокачиваем ее до 4 уровня. Все, прокачали. И я хочу тут попытаться вывести Зелынку. Ее комбинация это Дент-птица и Барабамень. И у нас получается Барабамень. Ждем 5 секунд и высекаем его в 2 мрола. Сейчас еще раз попытаемся вывести Зелынку. И у нас получается Дент-птица. Отправляемся на остров Сахабуша. Забираем гемчик и монеты у редкого прыжка. И я могу тут бесплатно разместить редкого мамонта. Открываем его яйцо и размещаем. Все, разместили его и прокачиваем его до 4 уровня. Все, уже прокачали его и отправляемся на остров Эфира. Вот я уже на острове Эфира, забираем осколки у дипстеров и гемчик. Отправляемся на остров Мастерская Эфира. Забираем тут гемчик и осколки. Отправляемся на остров Огненное убежище. Тут забираем монеты и гемчик. Размещаем Треуга. Пока что я не знаю, куда его разместить. И поставлю его вот сюда. Ставим его вот сюда и прокачиваем до 10 уровня. Прокачали. И забираем тут 100 тысяч монет и реликвии. Ставим Лек-птицу сюда. И на место Лек-птицы ставим Треуга. Отправляемся на остров Огненный Оазис. Забираем тут монеты и гемчик. Мне нужно убрать куда-нибудь студию звукозаписи. Убираем ее вот сюда. А Лек-птицу сюда ставим. Открываем яйцо чехарды и размещаем ее. Вот сюда размещаем и прокачиваем ее до 10 уровня. Прокачали, забираем 50 тысяч монет и 3 реликвии. Ставим ее вот сюда и отправляемся на остров мифов. Тут я забираю монеты и продаю Гуджуба. Отправляемся на остров Света. Вот я уже на острове Света, забираю монеты и гемчик, продаем Шпилолавуна, Лавотеку в инкубатор и попытаемся вывести Дуйта. И у нас получается Шпилолавун. Отправляемся на остров Псионики. Вот я уже на острове Псионики, забираем монеты и гем и отправляемся на остров Фей. Забираем тут гем и монеты, отправляемся на остров Кости. Забираем тут монеты и гем. Продаем у Дудука, другого у Дудука в инкубатор
и попытаемся вывести Тринкажу. И у меня получился Тринкажу. Хочу проверить, фальшивая ли игра на память. Нет, не фальшивая. Отправляемся на остров Святилища Магии. Забираем тут осколки у Терменума и Гем. Отправляемся на остров Вублинов. Забираем у просроченной Литки монеты и у Зинта забираем монеты. Если хотите, можете добавлять меня в друзья и вступать в мое племя. Вы были на канале Красный в Поги Плей. Не забывайте поставить лайк и подписаться на канал. Всем пока!